Друзі, невеличка об'ява. Треба чоловіків, щоб трошки призакріпили лівий фланг. І друге зараз будуть нести мішки для укріплення барикад. Тому дивіться і робіть зразу коридор дуже оперативно. Я хочу зараз звернутися знову за до так званих правоохоронців. Я звернуся російською. Ребята, спасім за те, що за час тиха, що ми почали друг друга приймати. Этот вопрос и эта война, она не, наша с вами. Мы знаем многие друг друга. Мы многие сидим за одним столом. У нас за многими есть семьи. И так случилось почему-то, что мы сейчас по разным сторонам. Не геройствуйте. Это не ваша война. И этот вопрос вообще не вашего ума дела. Вы занимались тем, чем вы занимались. И делали это до того, как вас потянули в грязь и в политику нормальную. Ваше спецподразделение занималось теми задачами, которые были поставлены, которые было сформулировано. И это было нормально. Зачем лезть в это говно? Зачем оно нас? Зачем позорить себя ради кого? Я понимаю, что есть приказ. Но я хочу вам еще раз сказать, сказать нормально. Вы ничем не лучше нас, а мы не лучше вас, мы едины. Мы один народ. Мы знаем многих из вас в лицо. Вы многие есть ваши друзья. За многие вы поднимали рюкзу в спокойное время. Почему сейчас так? Давайте ждать. Идет время. У нас оно есть. Оно есть и у вас, и у нас. Сейчас решается вопрос на более высоком уровне. Есть мировое сообщество. Пусть разбираются. А мы будем спокойно стоять. Зачем нам сейчас воевать друг с другом? Вы нам не враги. А мы не враги вас. Мы должны вместе объединиться и сделать так, чтобы банда с Януковича ушла и все. И будем жить как жили, нормально. И улучшать нашу страну. Вы вам говорите, что вы защищаете закон, что вы защищаете легитимную власть. Да, эта власть выбрана. Но это не значит, что она выбрана пожизненно. И это не значит, что они действуют правильно. Какой вы защищаете закон? Вы защищаете закон, когда пьяный прокурор собьет вашего родственника на машине? Или вы защищаете как федерацию, что вам и изнасиловали Крышкову? Этот закон? Так давайте будем честными. Мы, мы, мы знаем, что она не работает здесь ни что. Но закона сейчас нет. И нас с вами противоставляют друг другу. Зачем? Мы не хотим с вами воевать. Вы нормальные ребята, по сути. Зачем? Ради кого? Ради чего? Нет флагов, нет политики. Есть одна страна. Вы знаете не хуже меня. Вы знаете вашего генерала. Вы все это понимаете. Парни, давайте спокойно, давайте просто ждать. Пусть разбираются. А мы будем стоять спокойно. И со всех сторон сдерживать. Мы все понимаем. Есть нервы со всех. Но ребята... Давайте как-то успокоимся и будем заниматься тем, что надо каждому. У вас свои задачи, у нас свои, и мы держим паритет. Время пусть идет, время есть. И не надо нервничать, правильно ли? Так не друзья. Ребята, давайте, когда мы говорим слава Украине и героям слава, чтобы мы в том числе говорили и о вас. Вам еще есть что защищать. У нас большая страна. И работы подачки, там квартиры, деньги в Это приходящее. как пришло, так и ушло. Пробухает уйдет. Проблема в другом. Проблема в том, что на вашу зарплату 8 тысяч. Кому сейчас подняли, и то не всем. Вы квартиру не купите никогда. Потому что она стоит больше. А почему она стоит больше? Потому что надо отдыхнуть сыночку. Потому что надо миллиард заработать. Потому что Мерседес новый выходит каждый год с обновлением. И жопа чиновника уже не хочет сидеть на старом кресле. Вы были в правительственном квартале. Вам что, приятные эти рожи? Да многие из вас умнее тех чинуш, которые просто дорвались. Многие из вас более справедливы. Многие из вас более нормальны. Но среди вас тоже есть твари, есть садисты, но их меньшинство. И, пожалуйста, локализируйте это у себя. люди, нет проблем узнать кто есть кто, я вас прошу давайте ждать пусть разбираются, а мы себе спокойно стоим, нам не нужны жертвы нам не нужны пораненные люди нам нужно это все закончить и здесь сесть на один стол пожать друг другу руки и жить на славу своей страны, которая у нас нормальная нам никто не нужен, у нас есть все все, чтобы жить счастливо но у нас есть кучка мразей которые решили, что здесь надо заварушку устроить и мы против них. Мы не против вас. Так же не! Мы один народ! Мы один народ! Мы один народ! Мы один народ! И я знаю, что многие из вас еще с 2004 года. И не говорите мне. Подумайте сейчас у себя в голове где это прокрутите. Когда скандировала вся площадь, милиция с народом, неужели вы не были горды? Неужели вам было это неприятно? Неужели вы не для этого шли в милицию? Мы хотим уважать милицию. Мы хотим играть по правилам. Но мы хотим, чтобы правила были честны и везде. Чтобы вот это решалово, которое сейчас есть, чтобы оно закончилось. Чтобы телефонное право, когда позвонят вашему начальнику по звонку и говорят, что надо делать, чтобы оно закончилось. Вы же сами можете точно так же, как любой, залететь в любую историю. Вы же сами знаете всю эту грязь, ребята. Так ненормально. Надо действовать по справедливости. И мы просим вас об этом. Мы ведем себя спокойно. Видите и вы себя, ребята, спокойно. Не занимайтесь вот этой ахинеей. Пару героев нашлось. Пейте сейчас. Выкурите по сигаретке. Поговорите между собой. И все будет спокойно. У нас время есть. Мы стоим здесь третий месяц. И еще постоим. И вы себе спокойно постоите. И без жертв. И когда это закончится, и когда все будет но весь мир скажет, что все, пора уже уходить. Мы разойдемся и мы с вами, но при этом пожав друг другу руки и забыть о как страшный сон. Ребята, мы один народ. Слушайте, что мы вообще скажем это все вместе. Мы один. слабы. это уважение. И это показывает, что мы нормальные люди. И мы уважаем таких. Спасибо вам. Благодарю вас, Слава.